В этом городе я проработал всю жизнь в милиции. Начиная от, работы, от инспектора уголовного розыска и дошел до начальника службы безопасности УВД области. Все это время я как боролся с коррупцией, так и всегда защищал работников милиции. Значит, пенсионеры Полтавской области, милиции, уже на протяжении 10 дней проводят акции протеста. Они обратились ко всем пенсионерам Украины поддержать именно в этот день в 10 часов утра во всех городах, что мы и сделали. Поэтому мы вышли сюда, на Майдан, подготовили резолюцию нашей акции, проголосовали, и сейчас она будет направлена во все государственные органы, власть, начиная с президент, премьер-министр, Верховная Рада, Министерство внутренних дел, Министерство социальной политики, пенсионный фонд, увд области. Резолюция заключается в том, что мы требуем восстановить социальную справедливость пенсионеров милиции на уровне этих работников полиции, возвратить социальные гарантии и пересчитать пенсии на уровне сегодняшних полицейских. Вот эти два вопроса, которые сегодня беспокоят ветеранов, пенсионеров милиции. Если они будут положительные, значит наша акция закончится. Если они будут отрицательны, мы начинаем акции протестов. Вплоть до объявления голодовки, поездки в Киев, перекрытия у дорог, въезда в Кировоград и пикетирование административных зданий. Я обращаюсь, если нас видят руководители власти. Я прошу, не провоцируйте бывших работников милиции. Мы люди ответственные, законопослушные, но себя унижать не позволим. Поэтому я прошу, занимайтесь вопросами пенсионеров.